Итак, я ехал в село Азаричи с Конотопа, но я умудрился его проехать и приехать в село Мельня. Так случилось. И теперь мне нужно плыть к точке выгрузки. Не по течению, а против течения. Где-то километров 7. То есть так бы я плыл 3 часа, а так, наверное, 7 часов придется. Немного грустно от этого. Или наоборот весело. Посмотрим. Ну еще где-то километр до речки идти. С лодочкой. Ебой.